Куда ты пошел? Подальше отсюда! Что? Ха, класс! Иди! Тебя ждет еще один уродливый рождественский свитер! Может и да. Но хотя бы я не буду один сидеть за детским столом, обвиняя всех остальных в моих проблемах. И знаешь что? Спорим на деньги, что если бы Райан Гослинг подошел к тебе прямо здесь и предложил уехать с ним на край света, ты все равно бы отказалась. Ты испугалась бы сесть в этот поезд. Поезд Райана Гослинга. Это неправда! Райан Гослинг сам никогда бы не пошел в магаз! Он слишком крут для этого!